Сегодня наша программа «Творческая мастерская» приглашает вас в творческую мастерскую замечательного московского скульптора, заслуженного художника России Елены Анатольевны Безбородовой. Распятие с предстоящими в храме Воздвижения Честного Животворящего Креста Господня. Фонтан «Журавли» в московской усадьбе Покровская-Глебово. Скульптура «Весна». Фонтан «Георгий Победоносец». Птица «Сирен». 7-метровая скульптура, установленная в Луховицком районе. Пони, рыси, поселившиеся в парках москвичей. 30 монументальных и декоративных работ скульптора вошли в жизнь городов России. Творения этого мастера находятся в галереях, музеях, частных коллекциях России и зарубежья, в собраниях иерархов Русской Православной Церкви, в Центральном музее Великой Отечественной войны на Поклонной горе, в Государственном биологическом музее имени Тимирязева, в Александрийской библиотеке Египта. Талант от Бога, самородок, русское чудо, народное самовыражение, явление крупное – таковы отзывы самых признанных мастеров культуры о творчестве заслуженного художника России, скульптора Елены Безбородовой. Ее духовник протоиерей Георгий Докукин, который еще в 1988 году встал во главе общины храма Христа Спасителя и возглавил движение по восстановлению храма, сказал о мастере так: «Елена обладает даром восприятия божественной любви и света. Видение свое она претворяет в бронзу, отсюда и светоносность образов. О светоносности образов, найденных в природе, в человеческих лицах, поступках, воплощенных в глине, бронзе, дереве, гипсе, камне, созданных руками Елены Анатольевны Безбородовой, сегодня наша программа». Ну что ж, это глина. Это для музея, частного музея Рахманинова в Москве. Одухотворенность изображаемых образов – основа творчества Безбородовой. Она с юных лет, получив лучшее в своей профессии образование, сначала в Московской средней художественной школе при Академии художеств СССР, а затем в Московском государственном академическом художественном институте имени Сурикова, ощутив в руках талант, искала свою тему. «Скульптура – это та тема, которую нужно петь всю жизнь», – говорил ее учитель, замечательный мастер Михаил Федорович Бабурин. Кстати, Бабурин, набирая студентов в свою группу студентов-скульпторов, принял только одну девушку – ее. Женщин в скульпторы не брали принципиально. И тут я попала на север, в Вологодскую область, заболела им, увидела там простых людей, живую деревню с ее простым бытом, мудростью. Вот. И ездила в эти поездки несколько лет. Объездила всю Вологодскую и Архангельскую область. В одной из деревень Вологодчины под названием Блудново, на родине известного поэта Александра Яшина, познакомилась и подружилась с его вдовой Златой Константиновной Яшиной. Поскольку в школе, в институте меня научили работать в любом стиле, в любом духе. Я могла сделать и так, по-разному. Вот. И вот несколько работ в деревне Блудново я нарисовала достаточно в карикатурном плане. Вот. На выставке Злата Константиновна мне сказала так очень нежненько, говорит: «Леночка, а ведь русские люди очень красивые». Для меня это было просто удар. Я поняла, что куда-то меня не туда занесло. Вот бывает, что такие слова, вроде бы 2 слова, они могут перевернуть всю жизнь. Вот. Значит, я поняла, что для себя сделала вывод, что моя установка другая. Действительно, если
Мне очень нравится жизнь в деревне, да? Я русский человек. Значит, кто, как не я, именно и я и должна изображать русских людей красивыми. Тем более, что я бы получила такое хорошее образование. Эту вот бабушку я увидела в Великом Устюге, когда поехала на фольклорном празднике. Она приехала из дальней какой-то глубинки вологодской на фольклорный праздник и играла там на гармошке и пела частушки. Вот, одета она была именно так. Я с ней пообщалась, она рассказала мне свою историю. Вот, как действительно в книге девочкой, она, маленькой, да, она добровольцем ушла на фронт, дошла до Берлина, вернулась в свою деревню. И дальше Великого Устюга нигде больше не была. Так что всю жизнь она прожила в деревне. Вот. И одета она была именно так. Юбка, вот этот вот передник, тут смесь, значит, потом шапочка северная, платок. Тут смесь народного костюма вологодского, который еще старики носили в то время, когда я там была, это 80-е годы. Ну и вот мужской пиджак с орденами, сапоги. Вот. Меня это вообще просто, такая-то простота меня прям поразила. Выразить эту простоту самое, наверное, сложное. Никакое абстрактное искусство не способно решить эту сложную, простую задачу. Вообще человек должен, каждый человек, выполнить свою программу, которая заложена в нем при рождении. Вот. И очень важно понять себя. Поэтому для меня вот остановка на абстрактном каком-то решении – это очень скучная, как просто тупиковая вещь. Выдержать направленность своего творчества, развивающего традиции русского национального искусства в обстановке исторической и культурологической смуты 90-х годов талантливому художнику было, мягко говоря, непросто. Жизнь – это, в принципе, та реальность, которую мы видим, поэтому я как бы убежденный реалист. Злата Константиновна Яшина привела ее в храм к протоиерею Георгию Докукину. Отец Георгий стал моим духовником и оказал на меня огромное влияние по разъяснению и смысла православия, и жизни православного человека. Это помогло мне в дальнейшем определить свой путь, потому что всякие кризисные вообще моменты, и даже не кризисные, советовала с ним. Ну и постепенно моя позиция окрепла. Воцерковилась я в 1988 году, а вот в 1989 я попала на Валаам, поехала в поездку. Тогда еще монастырь не был восстановлен, вот, но природа Валаама, само это место меня просто потрясло. И по приезду я рассматривала журнал Московской Патриархии и увидела там статью, фотография человека, которая очень привлекла внимание. Вот, и написано было: «Умер последний монах Валаама». Это была и статья про архимандрита Симфориана. Архимандрит Симфориан ушел последним из старого монастыря, старого Валаама, ушел по льду в Финляндию и основал там новый Валаамский монастырь. Это была моя первая работа на духовную тему.
В 2000 году по инициативе благотворительного фонда «Консул» была создана скульптура «Спецназ России», которая была передана в дар силовым министерствам и ведомствам и вручалась видным политическим и общественным деятелям. Скульптура стала символом спецназа России. Ее изображение есть на общественной медали «Спецназ России», на нагрудном знаке «Участник приема в Кремле». Работа была долгая, очень интересная. Позировали мне конкретные офицеры. Вот эти работы, вот эта работа «Спецназ России», это конкретные офицеры с конкретными лицами. Вот. Я ничего не придумала, потому что считаю, что и нет смысла ничего придумывать, потому что очень важно было отразить. Во-первых, в их лицах и фигурах и так все уже есть. Это боевые офицеры. Вот. С другой стороны, нужно было точно передать все обмундирование, оружие, вот, чтобы не было просто смешно. Какие-то вольности в таких вещах, они недопустимы. Художник ответственен за каждую линию, которую он провел, скульптор за каждый мазок, потому что, опять же, выбор, каков твой выбор, где ты, во тьме или со светом, да, что ты, по какой ты дороге идешь. Тема патриотизма, тема гражданского долга, дорога художнику, вот проект памятника солдатам, уходящим на задание в горячие точки. Прощание. Естественно, когда входишь в какую-то тему, она тебя долго не отпускает, и я сделала своего любимого героя с детства. Его можно считать первым спецназовцем в России. Это Денис Давыдов, потому что именно он первый возглавил отряд специального назначения, который вел действия в тылу врага.